Здравствуйте, друзья! С вами Лара Володина и сегодняшние новости. Прилетела наша кроткая девочка Айва, так мы ее назвали. Та, что с демодекозом. Очень жалко ее стало. Как все чешется у таких несчастных. Раздирают себя в кровь. И вот она прилетела. Итак, сегодня у нас прибыла вот такая девочка. Ну что, раздрала в кровь, да? Показываю. Изначально вся пеленка вон в крови. Содрала ты пеленку. На картонке лежишь, да? Ты моя девка. Девчонка. Ты моя хорошая. Да не лежи ты, не лежи. А, ты кровушку лижешь. Сейчас поедем, малышка, будем тебя лечить. Да, прибыла ты в Москву. Теперь москвичкой будешь. Вот так вот судьба распорядилась. Попалась ты мне на глаза. Ёлки-палки. Малышка и задние лапки вон лежит. Видите как? Ну все, чуть-чуть еще потерпи. Будет скоро тебе будет лучше. Ах ты моя зайка, ах ты моя зайка. Ты моя печаль. Да, и едем на лечение. Пошли. Домодедово. Ой, какой хвост. Ой. Девочка ты моя. Господи, да такая ласковенькая. Ласковенькая. Чё ты моя девочка? Чё ты моя девочка? Что? Совсем? Совсем? И ты еще меня целуешь? Ну, правильно. Все в крови, да, у тебя, моя малышка? Ну, что это вот это? Это что такое? Вау! Весь хвост, да? А вот здесь тоже вау! Это конкретный демодекоз. Это маслаки, да? Ой, что, больно, малышка. Прости, пожалуйста. Больно. Вот, неприятно ей больно, да. Да, девочка ты моя. Иди сюда, иди. Иди, моя хорошая. Какая хорошая. Это моя девочка. Молодая, что ли? Молодая. Ну, 2-3 годика тебе, да? А, это моя хорошая. Вот такая вот девочка. Вот такая девочка. В общем, хвост, лапы и, в общем-то, большие участки. Несколько дней после проекта прошли. И моем Айву. Есть у нас вот такой вот шампунь с хлоргексидином. Вот он в разбавленном виде. Ты у меня молодец. Сейчас будет пена. И с этой пеной Айва немножечко постоит. Видно, у нее так все это зудит. Он стоит спокойно. Намываем с хлоргексидином. Бровекта уже приняла. Девчушке понравились водные процедуры. Не сопротивлялась. Понимает, что хотят ей облегчить участь. Состояние части тела под хвостом вокруг петли пока под вопросом. Ладно, ну вот то, что у нее под хвостом. Это прям какая-то, как, это петля. Но она прям очень сильно припухшая.
Не только состояние кожи в корках, но и выпирающие участки вызывают вопросы. Пока наблюдаем несколько дней. Аппетит хороший. Друзья, я редко озвучиваю тему кошек. Руки и время не доходят до освещения этой проблемы. Но хочу сказать, за последние полгода с непосредственным участием Тамары в Якутске было вывезено в Москву и в Питер примерно 45 кошек. Спасали, начиная с осени, из разных мест, спасали из клиник, приговоренных к усыплению, красивых, порой наполовину по-скотски стерилизованных и уже ненужных хозяевам. Муся, Муся. Принесли на усыпление, она уже стерилизованная была в другой клинике, Дарвин. И с прививками была, но мы еще раз ей воткнули. Уши чистые у нее. Чуть-чуть что-то есть, но это не клещ. Да, малыш. Она захочет, сама на руки прыгает, захочет ласки, сама приходит и просится на ручки. С кошками не уживается, с собакой хорошо жила, да? Кошке Маркизе совсем плохо. Кто-то ее когда-то наполовину стерилизовал. Половина органов загнивала. Возможно, от этого полетели и другие органы. Пострадала печень. Пришлось по прилету обследовать анализы, УЗИ, отказ от еды и температура 40. Пришлось класть в стационар. Капельницы, принудительное кормление, операция. Пришлось оперировать, удалять куски от матки и восстанавливать печень. Показатели зашкаливали. Но не бросать же ее. Раз спасли один раз, надо спасать и второй раз. Боремся теперь за ее здоровье. Если не оплатить лечение, то надо забирать на передержку. Но она сразу там погибнет. Умоляю, помогите спасти. На всех кошек, не хватает денег. Кому лечение, кому корм, кому лечебный корм. А 8 кошкам на перелет, которые долгими месяцами ждут этой дороги. И так редко выпадает счастливый билет кошкам, выпадает место в самолете. Я вас очень прошу, пожалуйста, помогите. Спасали из семьи британцев-братьев, где пьяный отец бушевал всю ночь, орал, что сейчас их убьет. Спасибо сынишке-школьнику, который догадался позвонить знакомой женщине-волонтеру, а та сообщила мне, и мы оперативно забрали и вывезли их. Забирали из холодных подъездов в мороз с уже отпавшими ушами и хвостами, и маленьких котят, и больших кошек. Ой, хороший. Какой дубак тут. Тут улица. Какие мои хорошие. Тут улица, и там кошка еще сидит. Взрослая. Че? Едем. Ой, и глоточек ходят. Где мои хорошие? Где мои хорошие? Ой, мать беременная. Кошка беременная. Кс-кс-кс. Беременная. Забрали и кота из кочегарки, грязного, измученного жизнью. Тоже забрали, живет в Питере.
Друзья, а вот этому особенному котику очень нужна семья и любящая хозяйка. Он бывший домашний. Когда-то у него был заботливый хозяин, лечил его, регулярно ставил прививки в клинике. Но котик осиротел. Куда-то пропал хозяин, может, ушел служить. И котик оказался на улице. Зимой иногда пускали в подъезд погреться. Когда он пострадал от рук человека, мы не знаем. У него нет половины носа и верхней части десны. Котик очень ласковый и очень нуждается в семье. Семья, откликнись. Забрали от студентов, спасенных ими, мамку с котенком. Очень просили пристроить. Забрали. Забрали ранее пристроенных волонтером кошек, выкинутых осенью в мороз и стужу. И так далее. Забирали, отправляли, оплачивала дорогу, справки, прививки, стерилизации. А когда заболевали, то и лечение. Оплачивала передержки в Питере и в Москве. Друзья, к чему я все это говорю? Сейчас есть возможность отправить еще штук 8-10 кошек в Питер. Их готовы принять на передержку с условием, что будут здоровы, привиты и стерилизованы. И мы понимаем, что это стоит денег. Оплатить дорогу и хотя бы первый месяц передержки – это необходимо обязательно. У нас всегда есть кого вывозить. Нам очень нужна помощь. Я очень прошу, помогите. Помогите на сей раз кошкам. Я редко прошу на кошек, но они тоже заслуживают жить. Пожалуйста.